начал, поэтому там кто-то запал. Господи. Здорово, Хохломон. Здорово, свинорус. Ну что ты мне ругаешься такой? Ты чё, блядь? Некультурное животное, что ли? А Что с тобой? я думал, хохлот это какое-то нежное, доброе слово для украинца, не? Ну, хохол, ты хохол. А свинорус это свинорус. А как это понять? Ну, это свинья, русская свинья. Слушай, Хохломон, вот Свинорус, смотри. слушаю. Ну-ну. Давай так. Ты откуда будешь? Киев. Откуда? Киев. А, Киев. Ну, пока еще Киев, да? Он держится еще, Киев? Ну, ты же знаешь, ему несколько сотен лет. Ну, пока он существует, да, Киев? Ну, конечно, ну, видишь, да. Смотри, вот мой тебе такой совет. Я тебе плохого не хочу пожелать. Я тебе только хорошее желаю. Угу. Сейчас собираем и пизду куда-нибудь. Ладно, ну где ваши там, братва? Вот эта шляпа ваша, блядь. Живет Кто-кто? вот туда, пиздуй. Кто-кто? Литва, Польша, ваша пизда братва, где там живет. Ну, Да, ну. езжай, и ты сохранишь себя. Ты что? Да. Пока ветер без камней, пока ветра нету, Ветра нет. езжай туда. А у Вот нас, тебе совет. а у нас с утра ветер есть. Не, это еще не ветер. А Если ветер задует, если там, ветер задуй. если ветер, там пиздец, что. Да. Пока это еще не ветер. Это еще не ветер. Ай-яй-яй-яй-яй. Это просто дует. Называется дует. Пока А задувает. что ж будет, что ж будет? Ну, расскажи мне. А что будет, Мгм. лучше тебе об этом не знать. Ну, ладно, поведай. Приоткрой, так сказать. Чуть- Если я форточку переоткрою, ты с ума сойдешь. Боже мой, а что ж вы тут 8 месяцев никак ее не откроете? А вот мы тоже спрашиваем, почему мы так, Я почему? что-то очень интересуюсь. Что ж такое? А форточку заклинило? Вот смотри, знаешь как, у нас очень много таких вопросов, да. И вот смотри, самое интересное. Мгм. Владимир Владимирович, он вас так любит, то, что он не хочет вас, ну, он вас пока гладит, по головочке гладит. Но если он по-хановски ебанет, по-хановски, подзатыльник, Это как? ну, лучше тебе не знать. Да что ж такое? Ну хочется же мне знать. Ну хоть скажи, А не хоть чуть-чуть, да, как это все будет выглядеть. Я же говорю, 8 месяцев и что-то там, форточка у вас заклинила. Я понимаю, машина старая могла заклинить, да. Что ж, да, машина, да. машина старая, да, это Samsung A8, да, ну так, если Ну да, не так, да. Samsung, да. Смотри, ну, Володька вас любит. Ну, если он, я же говорю, если он по-хановски даст уже, по-хановски, да, подзатыльник, Мгм. А если не даст? а он даст. А если не даст, что будет? Если не даст, тогда вы должны спасибо ему сказать. Зачем? Ну, если вы капитуляцию объявите, Нет, мы будем так делать. Ты же знаешь, что русский корабль, куда он идет, да? Я так поломить, что. Вот. русский корабль, а кто нам кричал, где они были? В итоге, где они оказались? Кто Кто именно? кричал? Ну, в плену. Ну, кто кричал? В плену. Где они были? В В плену. плену. А что они в плену? А что они в плену Ну, оказались? бывает такая война. Да, все, бывает. Да, я все. Ну, Извини. ваши ж Еще тоже кричат что-то, а потом в плену рассказывают, что ничего такого. ну да. Это ж плен, сам понимаешь, да? В плену сам факт, что он вас послал, сказал. Ну, это факт, да. Пиздобол из Не, пиздобол. но корабль Москва, мы же послали туда вниз посмотреть рыб. Хохломоны, вы одно не можете понять. Что? Не Что у вас много выебывайтесь. кораблей таких или что? Хохломоны, не выебывайтесь. Нет, мы же послали и Путина, и таких, как ты, давно уже нахер Вы послали. можете послать. Вы словесно можете послать, а мы дело делаем. Если мы захотим. А что ж мы не хотим так? Что ж такое? А мы Хотелка не тогда, подросла. Хотелка не вы выросла. тогда,
Вы тогда, смотри, вы тогда реально за кораблем пойдете к рыбам, Я же за говорю, кораблем. что у вас хотелка не подросла еще, что ли? Растет еще. У нас все охуительно, Вася. Охуительно, боже Да, мой, а что ж такое, это 8 месяцев мы как-то что-то у вас не очень получается. Это вы Володьке спасибо скажите. Он вас жалеет. Опять Он вас Володки, спасибо. А может нечем, чуваки? А может просто нечего уже делать? нечем, да? Ну я же говорю, может нечем там уже, все поломалось. Подожди. Ну смотри. Мгм. Если Украина какой-то шаг еще сделает, ну какой-то А там нехороший шаг, да? какой нехороший? Что надо сделать? Какой- Ну-ка, какой- мы сделаем, что надо, говори. Ну смотри, но если вы сделаете, Так а что надо сделать? Говори, что надо сделать, мы сделаем. подожди, вы столько ракет увидите, что вы скажете, да ладно, мы даже не ожидали, что Я же вы говорю, столько что ракет. надо сделать, чтобы было? Там будет перебор ракет, перебор. Понимаешь, о чем я говорю? Перебор. Вы Слушай, скажете, хватит, ребята. Слушай, мы ж вот это Давай. вот периодически вам даем потихоньку понимать, что у вас города, которые стоят рядом, Белгород, Курск, ну до кого мы дотягиваемся, в принципе. Что с ними, Да. что с ними может быть? С ними ничего не может быть. Ничего не может быть. Вообще. Вообще. Боже мой, а что ж там взрывается периодически? Подожди, ты А что ж слышал там такую новость? периодически взрывается у них? Секунду, да, ну там, нет, Так может потому что мы не хотим пока как жалеем вас, не? Может мы вас жалеем Слушай, потихоньку? Ну слушай, думаем, а скажи мне- глупые, может кинем, пацаны, вот видите, что туда может да, залететь. да. А что произошло? Почему поляки начинают убивать азовцев? Что там, Поляки, недопонимание какое-то? азовцев, ты что, где ты такое прочитал? Ты не знаешь об этом? Конечно нет, я впервые вообще слышу такое. Ну да, вас же такое не рассказывают. А ты поинтересуйся. У кого? Что там у вас У кого? между вами, У кого поинтересоваться? ну там, кто там, ЗСУ, Так у нас Хуй такого су. нет. У нас же такого нет, чувак. у кого? У вас ЗСУ нету? Ты понимаешь, что при штурме Мариуполя я там находился в это время? Вот час, Херсон. Боже мой, в Херсонске азовцы? Так они азовцы Да. сейчас воюют не в Херсоне. Они же воюют сейчас на Харьковском направлении. Правый сектор, говорю. Правый сектор. Уже не азовцы, уже правый сектор. Ну, да вы одна хуйня, это же одна хуйня. Я же тоже думаю, что какой-то акцент такой пошел явно русский, я так расслышал, как по-русскому прям режет ухо. Режет ухо. Ребята, для меня, слухай меня, для меня это вся Слухай, одна а хуйня. это что-то уже, слухай меня, это уже что-то украинский пошел. Ты часом не учишь гимн Украины? Нахуй он мне нужен, Как блядь. это? Ну как это? А ну-ка, как повернется история, знаешь ли. Ты ж помнишь вот это? Москва, спаленная пожаром. Французам не зря отдана. Да. Да. Конечно, да. Слухай, А, ну что там у вас? Ну что, ты лучше, я тебе говорю по-человечески, я тебе плохого не хочу. Собирай свои чемоданы, баулы. И Польша, я Латвия. тебе по-хорошему говорю, вырви свой поганый язык. Зачем? Братишка, зачем? Ну я говорю, зачем мне куда-то ехать? Зачем мне куда-то ехать? Пока ветер без камней, ветер без камней. Да нам насрать. Мы уже давно показали красной линии всякие, что он там чертил. Насрать на красной линии, на его и на таких, как ты. Красная линия. Ну он же чертил красной линии. Говорит, вот это красная линия, бляха, если там сделать. Вот по мосту, если ударите, это бляха красная линия, будет Армагеддон, вы пожалеете, там Медведев там чесал. А если вы по территории России там что-то ударите, это вообще будет кошмар для вас. Там вообще будет какой-то кошмар. Ты еще Володьку не знаешь, он вас жалеет, он еще любит вас. Да мы послали вашего Володьку, припизденного чувака, подальше. Ну смотри, а Володьку вы скоро узнаете. Я это уже знаю, что вы Володьку скоро узнаете. Да нахрен нам ваш Володька. Пусть у вас там и живет ваш Володька, он нам нахрен не нужен. У нас есть свой Володька. Вы, главное, чтобы вы Зеленского узнали, Володьку. У нас свой Володька. У нас свой Володька есть.
вы потом скажете, да нахуй это мы начали выебываться. Вот, Нет, нет, это вы постоянно выебывались, а мы нет. А мы говорили, Володька, не выебывайся, живи с нами дружно. ну если Володька А Володька скажет, выебывался, а Володька вечно выебывался, а ему что-то надо, что-то от нас всегда надо было, то принять, то отнять. Зачем? слышишь, если Володька скажет уже все, хватит взять Украину, Чем? я, Танками я тебя просто Т-62 ты пойдешь брать? потом увидишь, ну, ты потом, пока не поздно, уходи в Польшу, в Латвию, там, хуй его знать, куда-нибудь Нет, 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 брат. уезжай. Мы будем россиян, которые пришли к нам на землю, немножко минусовать. Ага. Мгм. Короче, ты мой совет не хочешь услышать, да? Мою Конечно просьбу. нет. А кто ты такой, чтобы я твой совет слушал? Объясни мне. Ну, пока ты целый, уходи. Уходи с этой, Я ж блядь, тебе говорил, вы войны. уже приходили до Киева, получили, уходили. Что, еще хотите прийти и получить или что? Ага. Да, да, да. Да. М. Вы же уже Все, были в все сейчас. Киеве. Даже несколько танков заезжало в Киев даже. Ага, да, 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 да. А что, Да, ты не да. знал об этом или что? Хлопец. Ты не знал Ну, об этом? если ты там, оставайся там, я тебе сочувствую, конечно. Что я тебе еще могу сказать? Хорошо, больше ты уже все сказал, все, что мог. Больше тебя нету. Держитесь, Будешь повторяться теперь только. Повторение, повторение. держитесь, хлопцы, держитесь. Нет, Держитесь, и все. а ты учи гимн Украины. Нахуй он И мне вот нужен эту будет. песню учи. Хорошая песня. Калина, ну, понял, красная. Что за калина красная? А ну спой ее. А вот мне на ум как-то не приходит. Зажурилась, как там. Ну ты же знаешь, я хохолский язык не врубаюсь. Так зажурилась, это, ну, как это, приуныло, скажем так. Бля, ну я такую песню не знаю. Как Приуныла, это не знаешь? Ее приуныла. же экстремисткой считают. Ха-ха, экстремистка считает. Ну, в России, Нихуя. в России. А ты будешь петь, ты же... М, Послухай меня. А где ваша эта красавица, блядь? Ненаглядная, блядь. Ой, у Лузі червона калина. Вот. Да ну, Так учи, учи, это ж будешь... Это сейчас модно. Это сейчас модно, а для россиян вообще престижно, это же потому что они не могут сломать Украину. И если ты будешь а, петь, если ты будешь петь эту песню, ай, бля. ты будешь немножко украинцем. А ты знаешь, что в Херсоне сейчас происходит? Да. А что происходит? А ну скажи. Только на ухо, тихо скажи, чтобы никто не Зачем? услышал. Зачем? Ну, там людей отселяют, готовятся к уличным боям. Не-не, вот в данный момент сколько хохлов уже. Нет, Ну, чувак, об этом никто не знает, и сколько с вашей стороны, сколько с нашей, об этом никто не узнает до конца войны. ну они же пройти никак не могут. Сейчас никто туда не идет, подожди. Сейчас просто обрабатывается химарсами и всем остальным. А Химарс это вообще что такое? Вот Химарс это что, боевое действие какое-то, блядь? Ну Химарс да, она это где-то, высокоточные это, ракеты, которые тебе могут в ширинку залететь. это залупа полная. Ну Будет, не залупа полная, после да, тебя будет нет. залупа полная. Одна залупа останется. Смотри, смотри. Но это же ни о чем не говорит, блядь. О, ты Вот сейчас что? что происходит? Это очень о многом говорит. Химарс, он сделал очень многое, чтобы, так сказать, вы даже с Харькова ушли. Он уничтожает склады в тылу. Высокоточным оружием Да, полностью выкашивает. В здание в любое, в окно тебе может влететь, в машину. Прям. хуя себе. Ничего себе. Я в шоке. Да. Ну, пока, я же говорю, вот просто ты не думай, что такое, знаешь, просто тебе так подкалываю тебя. Пока не А меня поздно, ж уходи. невозможно подкалывать. Ты же знаешь, ты, наверное, не на того напал, которого можно подколоть. Меня вообще не подколешь. Ты что это? Железный какой-то, елки. Ты робот? Да. Нет, ну робот это робот. Он может быть и пластмассовый.
Ай, блядь. Ой, блядь, это пиздец, блядь. Что происходит? Что с вами? Ребята, что с вами Нет, мы происходит? просто, я же тебе говорю, ты что думаешь, нас напугает Россия? Нет, не напугаешь. Ну, вы потом поймете. Вы Мы, потом мы уже поймете. давно все Нет, поняли, мы уже давно все поняли, что вы еще не поняли. Вы еще- русские, ну не все, я не хочу говорить о всех, а вот такие, как ты, уже давно поняли, что такие, как ты, гандоны. Люди. Вот такой, как я, Мгм. вот такой, как я, если в такие, как я, у вас жили бы, у вас жизнь бы другая была бы, Нет, ребята. спасибо, слушай, живи вот там, где ты, и вот у вас, ты там живешь, и у вас Вовка гандон, и такие, как вы, гандоны. Я тебе серьезно говорю. У вас жизнь бы сейчас бы протекал бы в другом русле бы, А ну-ка, понимаешь? Вы, объясни-ка, а ну-ка, аргументы, это сильное заявление, хотелось бы аргументации да, услышать, вы да. все бы сейчас счастливы были, в достатке бы жили. Понимаешь, о чем я говорю? А ну-ка расскажи, как ты дом построил за 3 года себе. У вас был бы мир. Так у нас и был мир, мы никуда не лезли, это вы лезете. Мы лезем. Мы или американцы лезем? Подожди секунду. Мы или американцы лезем? Блядь, Или... у нас суверенное государство. У нас кто хочет, мы приглашаем. А вот вы напали на Украину без приглашения. А зачем напали? А я вот и Зачем напали? спрашиваю, какого хера вы напали? Ну ты же взрослый человек. Объясни мне, пожалуйста. Ты мне объясни. Я вот украинец спрашиваю, какого хуя ты напал? Как какого хуя я напал? Ну Ну какого не хуя? просто так. Ну Нахуя, какого? Нахуя ты напал? нахуя, нахуя вы русских людей убивали? Каких русских? В Луганске, Донецке. Луганский, да. А как понять, что он русский? А ты же, ну, дурачка не надо Нет, включать. подожди. Как Вот те понять? люди, что жили, у них было гражданство Украины. Не? Да, Ну. да. А кто они были по национальности? А кто они были? Ты смотрел, кто они были национальности? Ну, кто были? Ну кто? Ну, Украинцы дурака. были. Там же много, паспорт открываешь, он украинец написан. Ну, ты же прекрасно знаешь, что Я там в прекрасно знаю, основном... потому что я в Донецке. Я же Донецк, и я тоже украинец. Я Донец и украинец. Ты в Донецке ты жил, блядь. Ну что ты Да, мне пиздишь? да. Да, ну ты жил. Ну ты съебался. А почему ты съебался? Потому что, Потому что ты потому что пришел русский мир, я съебался. куда пришел русский мир? Донецк. Как он пришел? А Ну ну скажи, как? как он пришел? Ну вот Как? А ну пришли, как? вот образовалась ДНР, приехали люди. Ты же знаешь, что первый флаг на АДА, который захватили, повесили России. Блядь, Ну, это конечно, пиздец. ебаный рот. Ты Когда понимаешь, говорю, что люди начали, как блядь, это? когда говорю, что хохлы это, блядь, конченые. Ну не Ну то, я что, же блядь, говорю, что Россия, я же говорю, что россияне гандоны. Всегда говорил. я ж- нет, ну не все. 90% долбоебы хохлы. Нет, Вот просто, блядь, а отбитые россияне можно долбоебы. сказать, что практически все. Это пиздец. Ну, вы тоже практически все. Ну, 90% да. Так 10 есть я хохлы. говорю, там что-то может и можно найти с россиян нормально, но в основном одни гандоны. Блядь, это пиздец, блядь. Это точно. Да. Не зря Россия пошла освобождать Да, да, вас. Не зря. не зря, пусть этих долбоев, кто Не пришел, зря. покосят маленечко, да. И клеймо позора на вашу страну. Опа, такое на века. Ёбана в рот, Да, блядь. вот ёбан. Блядь, это пиздец, блядь. Вы что, инопланетяне? И откуда вы вообще прилетели, Ну ты же хохлы? понял, что мы сказали, Путин, ты хуйло. И сказали, вали отсюда. Вы откуда вы, пришельцы? Как? Откуда Мы прилетели? жили, здесь жили. Бля, вы не похожи, что вы здесь жили. А Вы почему? похожи, как какие-то инопланетяне прилетели сюда, Почему? блядь. Объясни. Ну, почему? Не слышу у тебя. Не слышу. Не слышу. На хохлами уже ходить. Чего? Уходи. Я Я говорю, говорю, хохла был, ладно, мне... я говорю, не слышу тебя. Слышно меня сейчас? О, сейчас слышно, да. Я говорю, мне позвонили, уходить уже надо. Так что, Ну и вали. Русский корабль, иди нахуй. пиздуй нахуй.